Розбір завалів здійснено у 80 будинках, вивезено 2271 тонна будівельного сміття та розвантажено більш ніж 168 тонн гуманітарної допомоги. Про це заявив начальник зведеного загону Державної служби з надзвичайних ситуацій України у місті Слов'янськ Петро Кісельов. Знешкоджено 9358 одиниць боєприпасів, в тому числі розміновано знайдений переносний зенітно-ракетний. Комплекс вартістю 68 тисяч доларів США. Піротехнічними групами обстежено 474 гектарів землі та 576 будинків. Неподалік гори Карайчун знайдено снаряд комплексу ураган, що не розірвався. На сьогоднішній день всі водойоми міста обстежені і визнані безпечними. Я хочу сказати, що сводний отряд. Основная его задача – это ликвидация последствий чрезвычайных ситуаций, которые произошли в результате военных действий на территории города Славянска и Славянского района. Это извлечение взрывчатых веществ на территории города та района и их уничтожение. И одной из Задача еще это оказание помощи населению по разборку по разбору конструкций, э, там, где зависли плиты и может, могут принести э, вред населению. Вот э, кратко я хотел бы дать несколько цифр, которые за короткое время мы какие провели работы. Это провели разбор завалов у восьмидесяти домах. Вывезено это, э, вот это будивель, будивельных конструкций и строительного мусора 2271 тонна. Э, разружено гуманитарной помощи. Мы также занимаемся этим, надаем помощь населению. 168,6 тонн. Обследовано пиротехническими группами, обследовано территории. Вы знаете, что все линии электропередач, все подстанции, очень многие были заминированы. И вот пиротехнические группы наши обследуют, уничтожают эти взрывчатые вещества. И вот за это, за это время обследовано 474,8 гектара земли, 576 домов. Взрывчатые вещества за это время найдено да уничтожено 9358 единиц. Из них артиллерийских снарядов 499, минометных мин 604, боевые гранаты Тамины 392, реактивные боеприпасы 49, другие взрывчатые вещества, это и самодельные, и другие, это 7814, это и растяжки, и все остальные взрывчатые вещества. Буквально позавчера нами изъято, вы знаете, что мы обследуем все водоемы города Славянского, вот Славянск-Курорт заканчиваем все водоемы. Водоемы безопасные, и там могут, как говорится, купаться люди. Позавчера было изъято из водоема переносной зенитно-ракетный комплекс «Игла» в неиспользуемом состоянии. Вчера изъято возле массива Карачун, горы Карачун, изъято артиллерийский Снаряд зенитно-ракетного комплекса, не разорвавшийся, находился неподалеку от дороги. Это одно из таких... Ну а ежедневно наши перетехнические группы до 100, до 150 и до 200 единиц уничтожают вдоль дорог, в массивах, в разрушенных домах. Нет, они разорвавшиеся артиллерийские снаряды. У нас стоит воинское подразделение в курорт. У них есть там стрельбище. И возможно вы слышите выстрелы, там пристреливается оружие, обкатывается, как говорится, молодое пополнение. То в этом именно в этом районе слышны выстрелы. Ну и мы уничтожаем, периодически уничтожаем вот эти все вещества, которые нашли, уничтожаем. Да, действительно слышны там один, два, как говорится, взрыва. Это мы уничтожаем вот эти все предметы, которые находим в течение этих всех дней. Для полной информации хочу, чтобы все, допустим, граждане города и района знали телефон оперативного штаба. Это 25599 присылайте нам всю информацию, все подозрительные предметы, которые люди находят на территории, на своей территории. И наши подразделения выйдут определять, что это за предметы, и заберут и уничтожат. А Аварийно-восстановительные бригады будут еще работать до тех пор, пока будет есть необходимость перебывания. Перетехнические группы то же самое, пока мы по статистике мы видим, что, допустим, в первых числах июля, мы там 10 июля находили по две с половиной тысячи в день, то на сегодняшний день это уже 200, 300. Понимаете, если там будет уменьшение, то мы оставится здесь пиротехническая группа минимальная, а остальные будут двигаться в те города, которые будут освобождаться. Эта служба подчиняется, естественно, это государственная служба по чрезвычайным ситуациям. Это наш центральный сводный отряд со всех областей ввели. И мы подчиняемся непосредственно центральному аппарату города Киева. Но работаем совместно с главным управлением в Донецкой области, в Луганской области. Все работаем вместе на единственный результат.